приехали в этот прекрасный, чуть-чуть дождливый день на дачу. Вот чем же заняться в свой выходной. Вот выгрузил этих пассажиров. Залез в Алтезу и сейчас будем подключаться с настройщиком к ней. Внесем небольшие коррективы. Был очень плотный тренировочный такой уикенд на прошлой неделе. Поэтому сейчас кое-что проверяем, вносим коррективы, перебываемся, заправляемся, все я проверяю, протягиваю и снова выдвигаемся в Москву. У нас снова тренировки. Будем газовать, еще раз газовать.